Урок номер 387. Продолжение обыгрывания песен. Группа TV. Песня называется «Южные ветра». По солнечным лугам бежит волна, гуляет ветер в поле, в твоих играет в волосах, и в море золотом, подсолнухи кругом, и солнце тает в тумане синим за холмом, и на небосклоне оранжевые кони цветами застелили, ушли в закат багровый, и в сумерках река пустила белый пар, в прохладе бирюзовой поплыли наши голоса. Южные ветра. Кругом голова. Мир в твоих руках. Костры на берегу пускают в высоту оранжевые стрелы, искрами бросает темноту. И тайна вот она, с улыбкой на устах, но мигом ускользает, как только делаешь шаг. Южные ветра. Кругом голова. Мир в твоих руках. Ну, пару раз там мимо нажал, но тем не менее. Это был урок номер 387 с песней группы TV «Южные ветра».